Нормально. Давай. Да? Во. Вас как зовут-то? Егор То Кириллович. Зовут... Как? Егор Кириллович. А, Егор. Можно же Егор. Можно, у да? меня Дмитрий, если что. Просто я гляжу, блогеры иногда э, в своей конве общаются так. Ну, посрутся, посрутся. Но на самом деле это все, это игра. Люди есть, люди. Общаться-то можно же. И нормально. А так иногда под настроение, конечно, там обзываться там покричать, что-нибудь такое поделать и все и пойти. Вот, а вы сами родом откуда из? из, из Донецка. Область? В Донецке родились. Понятно? И жил всю жизнь и прописан в Донецке а. и дети и родители. Понятно. Ну а если вы меня спросите, я родился в Ленинграде, а так Республика Карелия, Питер, ну иногда еще где-то. вот так вот. А тему обсудить. Слушайте, вы же за новостями следите? Егор Кирилл. Стараюсь. Вот. Последние новости. Как вы думаете, к чему такое все идет? Что вот этот коррупционный скандал, заявление Трампа, который шатается из стороны в сторону, то он типа с Путиным хороший друг, кто накладывает санкции, то там вообще разнести хочет? На Трампа я не реагирую очень давно. Он угу. человек настроения. поэтому сегодня сказал одно, завтра другое. Если дергаться за ним вместе, то можно тонну валерьянки выпить. Привыкли. Ну, он такой эмоциональный человек такой, и мне кажется, он больше бизнесмен, чем политик. А у бизнесмена там своя так свой подход к решению проблем или к получению цели, пути своего. Вот. А что для вас каким-то критерием, такой, э, ну не знаю, маркерами является. На кого вы равняетесь или на что больше обращаете внимание? Из кого? Из политиков? Ну, может быть, политики, может, какое-то издание, может, какие-то. Нет, речи, издание – это люди. Мнение издания это мнение людей. Их э, качают точно так же, как качают всех остальных. Вообще это все конъюнктурщики надо написать так, все напишем кликбейтные заголовки, статьи по и так далее. Все это главное как ситуация на фронте. Вот и все. Это единственный показатель, как ведет себя страна и в какую сторону это все движется. Слушай, Егор, а вы когда анализируете, задумываете эта ситуация, то что вокруг Украины? пытаетесь стать на каждую из сторон то есть побыть немного путиным побыть немного фонндерля конечно немного конечно местным. абсолютно для того чтобы проанализировать любую ситуацию надо понимать э, все стороны угу. я могу проанализировать а ситуацию в двух масках нынешней ситуации зеленский Президент страны, которая не должна проиграть, потому что не должна проиграть, по Конституции не может территорию отдавать и так далее, он не имеет права не ни подписывать ничего, у него в полномочиях этого нет. Путин залез в войну, в ту, которую хотел очень быстро, но э, не получилось, насколько взять, полез в глобальную войну, потратил все, что только можно, и теперь не может вылезти, ему остается только пытаться играть в войну, но она уже затянулась настолько, что экономика валится, и он уже готов бросить все, лишь бы остаться в живых лично. Его не волнуют ни люди России, ни экономика России, лично самосохранение себя и своей семьи, и там детей, которых он там настрогал где только мог. Европа, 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 Европа давая деньги, Америка давая деньги, не может себе позволить, чтобы Украина проиграла, потому что бессмысленно тогда бы было давать деньги и все-таки какой-то мировой порядок, который когда-то деды говорили, деды подписывали, Европа все-таки держится за это и как бы там старается соответствовать. Вот и все. Ну а вы-то для себя понимаете, какая выгода? Ну как-то частично обрисовали, что выгодно Европе сейчас. И вы, вы Европе сделать Россию минимально, там, как, как, это сказать, очень слабо сделать, чтобы потом можно было ее управлять и дербанить ее запасы нещадно. Ну, это было уже в 90-е годы, когда заходили иностранные компании, совершенно на условиях, из-за бесценок все вывозили, покупали, но ну, когда выглядел? компании иностранные ушли, Россия начала валиться. Она же сама без иностранных компаний не может ничего со своей не состоянии сделать. Могу пример привести. Ну, Нефтедобыча, на которых 50% там все держится. Есть такая компания Texaco или там Chevron или тот же Shell. Shell, допустим, выпускает один единственный производитель специальных замков для бурового оборудования, для глубокого бурения. Как только Шел угу. ушел... Россия еще некоторое время замки поремонтировала эти, а дальше она не в состоянии, ни Китай не в состоянии эти замки делать. Это единственный монополист по производству этих замков. Все. Uh -huh. И значит теперь те скважины, которые раньше выбирались на 70 или 90%, сейчас опять по советскому стандарту 30%. Чтобы держаться в ценовой в сегменте там, 70, 50 или 60, сколько там долларов за баррель надо выбирать по максимуму. Выбирая всего лишь 30% от скважин, надо постоянно их бурить новые и новые. Каждая бурина, новая скважина, это затратная часть, цена становится mm -hmm. не, не, неэффективной, не Все. И получается, mm -hmm. тот, кто завязан, связан с этим, они начинают терпеть убытки. Может быть, не сразу, а в, в периоде, там, не 3-5 mm -hmm. лет это все становится понятно. Точно так же с угольной промышленностью. Косбас, две третьих, закрыл. За углем потянулся, потому что к углю тянется металлургия, это коксовые угли и так далее. Металлургия, за металлургией потянулось строительство. В Питере настроили не мои данные, но вы можете проверить. Значит, какая-то одна из компаний строительных, мощная компания, настроила кучу домов и ни одной квартиры в этом году не продала. Так, ну, хотя бы давайте про нефть да. остановимся, да, то, как то, дома какие-то, а потом еще дети пойдут, и потом картошка. Как-то да. не про это. Егор, а то есть вы хотите сказать, что э, в другие страны нефтедобывающие пользуются только шевроном, там тексико, секунду, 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 секунду прерву. Да, сори, сори, включил. Россия по, вот, по нам, сейчас, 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 сори, Россия по нам какую-то срань кидает, я должен, вынужден буду мониторить это все. Несколько дронов над городом, поэтому, uh -huh. да, слушаю. Так вот, Егор, вы хотите сказать, что во всем мире делают вот эти замки для нефтедобычи и все страны, пользует покупает только у вот этих ограниченного числа производителей, чтобы максимально, продукты, максимально, Аравия и так далее. Конечно, а рамка покупает 100%. Угу. Это же технология это... максимальной добычи глубоковод. Ну, то есть как бы раньше пробурили, нефть пошла, то что вышло, все без давления, все. Сейчас будет две скважины, одну подают раствор, этот самый там солевой, с другой выкачивают, потом это все обессаливает. эта технология такая. И ну, чтобы это все делать, надо там глубокие эти скважины бурить. А чтобы глубокий бурить, чтобы этот не уходил в сторону, потому что если бурить за счет того, ты, что ты, идет, у него уводит вверх этот самый, и он не получается вниз ему бурить. Там специальные есть замки. И, это можно почитать. И, Саудиты, и венесуэла именно точно так же качает и бурит и да, используют. Я правильно понимаю? Конечно. Ваш Технология производителя. Про России все рассказываете, а мне интересно, как в других странах вообще? Как... Точно так же. Это монополист. Это, это монополист. Я думаю, что угу. у саудитов там институтов нефти нет, им проще на нанять какую-то компанию, которая будет в доляхах с них это все угу. делать, или просто купить оборудование и все. Ну да. То ли, а эти и так далее. Это первое. Это для... одно из деталей. Там да. Да, окей. Но вы акцентируете в России на это внимание. Да. Да, вот. А что вы скажете по поводу серого импорта или параллельных поставок? Что мешает э, купить, допустим, э, не знаю, там, это все удорожает Белоруссии, это все удорожает. Индии или Китаю покупать все это, а Россия у них купит? Я отвечаю, это все Почему? удорожает в разы. Почему в разы? Ну потому это что, это? что, ну потому что на веселяться на этом. Просто накрутка. Ну какая, ну не 10%. процентов, на этом веселятся все. И казахи mm -hmm. веселятся, и белорусы ну, веселятся. Да, и да. да, а потом, если видится, что ни с того ни с сего Беларусь начала покупать эти замки, просто туда не поставляется. Ну, окей, так, получается, здесь вы даете мне тезис, что Россия остается без замков. Она а, ремонтирует старые, да. Так уже это же ваша статистика. Я не нефтехимик. Я читаю ваши все эти я самые. Это значит, э, это ваша информация. Про эти замки, знать я не знал бы. Но почитал статью, которую там специалист да, рассказывает, Такое да. А я просто логически как бы, выводы делаю: что вы говорите, что в России таких замков нету, и э, нефтедобыча 30% становится, и скважины выкачиваются. А оказывается, просто дороже покупает. Просто это дороже обходится. Какое-то да? количество Многие смогут. Потому, какое -то, нефть... Отвечаю, какое-то а? количество смогут купить. Допустим, 3% от 100 нужных. А почему не 97%? А, а потому что производитель он, не в со... он, он контролирует, куда идут эти самые замки. Ну, если Индия Даже никогда не покупала, потому что нет, если да, Индия не, поку... не страна не нефтедобывающая, чего это Индия начинает закупать эти замки? А если саудиты нефтедобывают? Так а саудиты это же они за Америку, они же вам не продадут. Как -то тут. А да, потому что они статистика? не вы, они не заинтересованы в том, что Россия зарабатывала а, на нефти. А у вас есть статистика, сколько замков продается аудиты Нет, это из логики обычного Но... человека. А только логи, то есть вы так думаете? Я так думаю. Ну вот и все. Вот Но... и все что? Ну то есть ваши измышления вы. Это мои измышления, да, да. И плюс статья, вот которую что? я почитал специалиста. Все, я понял. То есть... Ну это так, я для примера, то что когда вы выводы делаете. Мне кажется, я вам показал, что вы делаете выводы на своих измышлениях. Надо а хреститься. А на это мои выводы. Мы же говорим о том, да. что это один замок. Я еще могу дальше рассказать. Ингибитор коррозии. Да, так и все остальное. Ингибитор допустим... коррозии. Знаешь, что такое ингибитор коррозии? А какая разница? Рассказывай. Ингибитор коррозии Россия не выпускает. Странно. Это та а жижа, которую добавляется в систему отопления, особенно там, там, где холода большие, для того чтобы не сжало трубы изнутри все это понятно все то же самое все что то такое? же самое это вот ингибитора коррозии нет. нельзя купить чуть-чуть у казахстана потому что казахстан если получал 100 тысяч тонн то 200 тысяч тонн казахстана уже никто не продаст а нельзя Почему? нет ну потому Мог... что по плану казах казахи не могут такое количество потребить у него нет такого количества труб Но... а все прекрасно понимают куда это идет не дураки а если не казахи а Катар? Или... А у катара Катар? вообще не надо ингибитор коррозии у них жара и у них это не, ну, нет этой проблемы. Хорошо, другие страны. Какие? Ну какие? Ней, Китай. Ну, по полно-полно. По Индия. Индии тоже проблемы этой нету. Тоже нету. Хорошо. А еще какие-нибудь. Да <пух> какие? Сейчас... Ну, какие? Ну какие? Фин... У Финляндии, у Норвегии не продадут маленькие страны. Ну, все очень просто. Ведь все очень просто. Вы, вы, так, вы так говорите, Егор, как будто вот произвели 100 единиц чего-то, ингибитора, да, да, и следят за каждым. То, кто производит ингибитор, ему да. важно продать как можно больше ингибиторов. Да, но если он начинает прибыль. играть в все эти схемы с запрещеночкой, какие то какие? на него накладываются эти всевозможные санкции. Какие? Ну какие? какие? Ну Трамп же сказал, кто, кто начинает Бог, с России не играться с санкцией. И уже даже Китай-Индия начинает назад включать, даже больше, на нефть. Да и дальше. Прибыль. Все гоняются за прибылью. Если ты получаешь прибыль... Правильно. Получаешь, а, а если идеи, тебе то сейчас санкция инди... прилетит, у тебя убыток будет. Так сядет руководитель да. и подумает. Лучше я не буду с зрязные схемы залазить. Я сейчас залезу, ситуативно прибыль получу, а в дальнейшем я получу убыток, потому что мне отрежут все. Вы бизнесом занимались? Когда абсолютно, прибыль? каждый день. А, ну, неужели вы отказывались от прибыли? Когда абсолютно, грибили? абсолютно. Никогда расскажу, никогда расскажу, ситу, расскажу ситуацию. Неужели вы никогда? Расскажу не подобную -под ситуацию. Налогов. Расскажу. -под налогов. Я неужели расскажу вы абсолютно на платили? Платили? Как я расскажу счет, ситуацию. Я расскажу ситуацию. Причем Давайте. здесь это? Почему здесь это честно? Я же ситуацию ну, хочу это? сказать. А то, что бизнесмен это Я плачу налоги и прибыль, плачу, зап, налоги заплатил буквально вчера такую сумму, потому что нашей стране война, нашей стране нужны налоги, мы их платим абсолютно честно и прозрачно. Вы платите, не мы. Да. А я плачу, надо говорить, мне кажется, мычать не надо. В смысле мычать? Это вы говорите мы, мы, мы. А почему вы будете мы? А кто-то еще? Украинцы. С вами? Украинцы. Украинцы. Да. Точно. Ну, а да. почему вы за других отвечаете? Ну, потому что я у другие украинцы рассказывают, что я не плачу на налоги. ну Такой Значит, за тех украинцев я не отвечаю, а тех, которых я знаю, вот я за себя отвечу. Ну, подожди, Нико. ты начал уже куда-то тут пытался хорошую Нико. беседу, а сейчас начал на меня, на Нико. налоги. Для чего? Я пойду. Для того, чтобы за И я пойду. Нет. Можно? Нико. Ты становишься неинтересным. Твои вопросы неинтересны мне. Так правильно, потому что я Все, ты, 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 победил, ты победил? Ты победил. Я в следующий и раз меня, буду встречать тебя. И ряда, и буду, буду. Не я твое мнение мне очень важно. Оно такое ну, оценочное, что бля, аж никак. Uh -huh. Все, поэтому в следующий раз ну, а на, диалога не, не будет. Извини, будешь послан. Все. Ладно, все, обиделись. Чао. Не обиделся. Сам убежал. Вот такие вот не получается у них залезть. Не так, не сяк. Лупим их на всех фронтах.